Снимаю. Вот, нагнули мы пружин, ну поближе снимай-то. Этих. Нету уже оригинальных запчастей таких. Вот сами сделали. Погрели и сделали. Сейчас посмотрим, как все подойдет. А нам две надо. Пойдем пробовать. Снимай пока. Так, верхняя у нас. Ой, я забыл, какая еще. А, пластина еще где. Ты ее мне. А, дал. Так, значит, верхняя короткая, понятно. Верхняя короткая. Угу. Вот это. Рукожопый, блин. Вот так вот. Что, не проще сделать? Совсем просто вот так вот сделать. Совсем просто вот так вот можно сделать. Так. Да и что это? Что-то миллиметр какой-то не висит. Ничего ты не хочешь влазить? Что-то какая-то фигня нездоровая. Я знаю, почему она не лезет. Я знаю, почему она не лезет. Пружинку надо наоборот. Попробуй со старой. Нет, пружинку надо наоборот. А, чтобы излом стояла? Не излом. Не дает вот этот другими краями. ус, да. Вот этот ус не дает залезть к лодке. Выключи пока. Идет. Все, снимаешь? Вот люди на старых колодках делали вот эту штучку. Приклепывали, сверлили пластинку для пружины. А мы сделали немножко по-другому. Кончик колодки загнули. И все, и сейчас будем пытаться ставить пружинку. Ну, что пытаться, она станет. По-любому. Тут даже пытаться не надо. Тут даже пытаться не надо. Ай, блин, пальчик. Ну вот и все. Практически как у Аннушки. Вот. Не попал. Чего я не попал-то, куда не попал? Да там-то ладно, там пружина сейчас попадет с пружиной. Пружина стянется сейчас, и все будет нормально. Но тут я и тут не попал. Все, выключай пока. Короче, долго мы мучились с нашими модными пружинами, но все получилось. Все получилось. Все как надо. Распорные пластины не стали ставить. Троса все равно ручникового нету. Он как бы и не нужен. Посмотрим. Будет желание, потом поставим. Ну все, сейчас оденем барабан. И будет все замечательно. О, как у Аннушки. Все. Один колесико сделали. Сейчас смазку только проверим, поменяем. Нальем, сольем. И все будет хорошо. Все, выключай пока. Так. Вот на переднем редукторе шпилька сломанная.
не сломана, резьбы, короче, нету. Вот, чтобы ее поменять, надо разобрать мост. Редуктор. Не мост, редуктор. Вот сейчас мы этим и начинаем заниматься. Посмотрим, что будет дальше. Вытащится это или не вытащится коннектор. И, наверное, должна. Может быть и нет. Ладно. Посмотрим. Что получится. Ну, что-нибудь получится. Как я и говорил, что мы забросили весь инструмент. Я говорил, что на неделю. Получилось, что целых 2 недели мы к нему не подходили. 2 недели целых не подходили к нему. Все, выключай пока. Так, в общем, короче, открутили мы редуктор. О, как все легко пошло. Это прям радует. Ну, короче, вот причина. Нет резьбы на шпильках. Кирдык 2 шпилькам. Кирдык 2 шпилькам. Сейчас будем менять. Менять, в принципе, тут их не сложно. Менять их тут не сложно. Подшипники вроде не болтаются. Все тут замечательно. Крестовинка, правда, ну, нормально. Она не раздолбанная. Крестовинка не раздолбанная. Так, ну вот. Будем менять шпильки. Что нам для этого нужно? Сварочный аппарат у нас есть. Лысая гайка у нас тоже есть. Лысая гайка у нас тоже есть. Вот она. Резак у нас тоже есть. Так что мы сейчас все это дело сделаем. Ладно, выключай. Поехали. Короче, хотели мы поменять шпильки, но мы решили поменять редуктор. Он хоть от заднего моста, вот этот пыльник, но мы пыльник менять не будем. Сейчас заглушку ставим и все. И все у нас будет работать. А то здесь шпильки надо менять 3, оказывается. Резьба на всех засажена. Не на всех, на 3 из 4. Засажена резьба. А здесь прям вообще красота. Вот и все. А сейчас мы прям это можем даже сюда вставить, типа что-нибудь прихватить, приварить. Или деревяшку просто тупо забить. Все. Мы сейчас мы все сделаем. Слушай. Все, поехала. Вот сейчас заварим тут дырочку и все. И будем ставить. Вот и вся любовь. 5 минут делов. На динамике. Вот и Кирилл ключи в руки взял. Прикручивает редуктор. Ну что, получается? Только 2 гайки завернул. Ну хоть 2 завернул, и то хорошо. Как не хватает ключа с воротком. Ну у тебя под руками лежит. Угу.
как я его туда засунул? Никак не засунешь. Вот, даже карданом не получается. Ну, значит... Я имею в виду ключа. А, трещотки. Ну да, тоже как вариант. Надо купить набор. Но они слабенькие. Ну, понятно. Ну, чисто так завернуть. Ну, чисто так завернуть, да. Вот завернуть. Затягивать вообще другим. Кирюх, Кирюх, помаши папе ручкой. Чё ты застеснялся? Засмущался. Ну, хоть нормальным делом занято. Не все в телефончике сидеть. Ну вот поставили редуктор передний. Не затянули еще. Шпильки здесь километр, конечно. Сейчас будем болгарочкой отпилим прямо на месте. Даже головка не налазит, чтобы их затянуть. Сейчас будем отпилим. Кирюха пока будет снимать, а я буду пилить. Ага, не так все просто. До этой нам маленько не дотянуться. Сейчас диск поставим побольше. Новенький диск. Должно все распилиться, если он есть. Должен быть. Есть новый диск. Но не сильно. Чуть какой-то он странный. Какой-то он странный. О, есть новый прям. Я же знаю, что есть. Я же знаю, что есть. Блин, толстый. Тонкий был. Вот тоненький. Что там за байкеры появились? Да это Леша. Так, подлезть. Хрен не так и не сяк. Угу. Не, эта шпилька нам не удастся спилить. Ну ладно. Кстати, еще нужно рейку не забыть. Да рейку мы Прикрутить. прикрутим. Это мы не забудем. Да, засадливо. Ну ладно, Ну пусть ладно, будет придется одна. тогда рожковым закручивать. Затягивать. Красиво. Вот, наконец-то мы доделали и это колесо, перебрали. Редуктор перекинули, трубочку поставили. Тут вообще не было ничего. Колодки. Все новенькое поставили. Все должно работать. Барабанчик только маленько надо. Другой барабанчик сейчас посмотреть. Там их как грязи. Ну не как грязи, но штуки 4 есть. Сейчас надо попробовать подобрать другой барабанчик. И все будет замечательно. Можно будет выезжать. Переезжать, не выезжать. Все, ладно, гаси пока. Ну вот мы собрали одну сторону. Ну качай, качай, пока не надуется.
Ну, очень пустое половина. Ну, чтобы уехать, его все равно снимать, чтобы уехать, нет. Потом шиномонтаж не тащить. Шапки пока эти, обули.